Знаете, мои дорогие подписчики, Маркусу осталось 2 недели до окончания школы, и тут я вчера встретила учительницу. Точно так я ее встретила год назад, где-то в этот же период. И, значит, учительница говорит: ой, Виктория, я так вас рада видеть. Она на русском говорит, преподает математику у них, потому что там, конечно же, большинство говорят на английском, на арабском, но вот она русскоязычная. И говорит: я вас так рада видеть, Виктория. Вот, я учительница математики, вы меня помните? Говорю: да, помню. А я с ней прошлый год знакомилась, тоже в конце учебного года. Она говорит: вы знаете, а почему Маркус не делает домашнее задание? Я говорю: так, а Маркус мне сказал, что нету ничего. Вот, я говорю, я его спрашивала постоянно. Он говорит: ничего нету. Она говорит: а вы что, не проверяете? Я говорю: нет, я даже в портфель не смотрю. Я даже не смотрю портфель. И вообще я так раз откровенничалась, говорю: вы знаете что, я когда закончила сама школу, вот в тот день, когда я получила уже этот аттестат, я вот так смотрю на небо. Я когда общаюсь с Богом, мне не надо посредников. Я смотрю на небо. И я, значит, говорю: Господи, спасибо тебе большое, что школа закончилась. Меня больше ничего в жизни не сможет так сильно огорчать, как школа. И вот Маркус, когда приходит со школы, я его портфель прячу быстро, чтобы он переодевался, чтобы я вот этого даже не видела всего. Но это вот у меня такое отношение к школе, потому что, знаете, почему наши школы очень несовершенны. Я думаю, через какое-то время будет все по-другому. Ну, в Америке уже там другая школьная система. Но у нас такая школьная система, что наши дети получают много стресса. И вот я тоже в школе получала много стресса, поэтому я школу не любила. И до сих пор вообще вспоминаю ее с каким-то таким неприятным моментом. Я любила спортивную школу. Папа работал директором спортивной школы, и я ходила туда каждый день с друзьями. Я там занималась всеми видами спорта. В общем, все, что было, я прошла: волейбол, футбол, плавание, все. И вот так вот остановилась, по сути, да, выбрала себе плавание. Так что я универсальный солдат в этом деле. Вот. Мне там было легко. Я бегала, прыгала, себя чувствовала свободной. А в школе, где вот сборище 90% психически нездоровых людей было, учителей, это точно. Они там даже, помню, били кого-то указкой по рукам, какого-то мальчика. У нас всегда почему-то били. Он такой был свободолюбивый, но не хотел и не делал. Вот. А там учителя садисты были. Вот. Ой. И вот она на меня смотрит, я говорю: вы знаете что, я вам дам мой телефон, с этой учительницей я разговариваю, говорю: я вам дам мой телефон, вы мне, если что, звоните, напоминайте. Если есть какой-то кружок, где делают домашние задания, я обязательно Маркуса отведу, потому что, говорю, вы знаете, я такой блогер хороший, интересный. Я вообще человек очень надежный, мне можно доверять, вот я прекрасный друг. Но, говорю, вы знаете, делать уроки, это все, что угодно, но не уроки делать. Это, говорю, вообще антиромантично. И это меня сильно приземляет. Говорю, у меня нет ресурса. И вот так честно с ней беседую, как с вами. Я говорю: вы даже все можете рассказать, что Виктория блогер вот в этом деле отстает. Но у меня не хватает ресурса. Я даже впадаю в депрессию после этого дела. Дело в том, что там уроки на английском. Я, кстати, еще говорю, вы знаете, уважаемая учительница дорогая, вы знаете, дело такое, что я почему пошла в международную школу? Мне сказали, что, значит, в международных школах в Хургаде не дают домашние задания. Но я с тем расчетом и пошла в эту школу, чтобы не делать домашние задания. Оказывается, меня обманули. Может быть, я не ту школу выбрала, но сейчас уже поздно об этом говорить. Так что я найду какую-то еще учительницу, чтобы с Маркусом занималась после школы. Вот. Не хватает ресурсов, то есть, понимаете, не хватает просто дня, чтобы это сделать. Вот я сейчас то, что вам сказала, буду монтировать где-то сутки. Соединять звук я записываю на отдельный телефон, а вот у меня камера, и потом я буду все соединять. Вырезать там всякие глупости или ошибки вырезать. И вот это все я буду, значит, делать для вас. Вот, так что занимает колоссальное время. Скоро же 1 числа день защиты детей, так что я вот решила сказать пару слов своих внести
5 копеек вставить. Знаете, мои дорогие подписчики, вспомнила одну семью. Эта семья жила в Жуковском, они живут в Жуковском. И вот, значит, они так доставали своего мальчика, сына. Он уже учился в последнем классе, 16 лет ему было. И вот они так на него давили. Английский ты сделал, то сделал. И в один прекрасный момент, ну, нарциссичные родители были, кто-то точно нарциссичный. И в один прекрасный момент они вот заходят в комнату, значит, и говорят: ты это сделал, то сделал. И ребенок сидел возле окна, стол там его был учебный, открывает окно и вышел в окно. Большой, красивый, высокий, симпатичный парень. Он ушел из жизни вот таким образом. Почему? Потому что достали. Достали, понимаете? Я порой, вот, знаете, анализирую, думаю, когда мы очень требовательны, чересчур. Мы вот даем очень много ребенку, а потом мы это требуем, а по сути, может, у него нету этих ресурсов, чтобы нам отдать назад, ну, допустим. Может быть, пусть лучше растет, как трава. Ну, так вот, вернусь к той семье, плакали там просто невероятно над ребенком. Потом они разошлись. Она была... где эти места, где вот молятся, забыла, как называется. Вот она жила там год, потом они сошлись, родили девочку, и сейчас эта девочка, знаете, растет себе свободно, без напряжения, просто растет в любви. Вот они за урок любви, за такой серьезный жизненный урок расплатились ребенком. Вот что происходит, когда психика не выдерживает вот этих нарциссичных родителей, которые давай, выжимают. А может, человек просто прекрасный художник у вас, интроверт какой-то или писатель, просто который любит находиться в уединении и заниматься, например, языками. Но точно не химией, не физикой и не геометрией никакой. Так что вот так, мои дорогие друзья, и это нужно понимать, что у каждого человека свой склад ума, своя направленность, своя особенность. И если прислушиваться к ней не к себе, а к чувствам другого человека, наверное, наш мир будет немножечко лучше, немножечко больше любви будет теплее и комфортнее. Маркус, иди ко мне. Ты моя зябка. Батарейка у меня села. Слава богу. Пообщайся с ним. А можно поиграть Human Full Flat? Нет, потому что я записываю звук. Маркус, смотри, у тебя бассейны есть. Видишь как? Он там мороженое будет давать. Иди. Сейчас? Да, 3 часа. Через 3 часа? Повернись к подписчикам. Повернись, я как раз снимаю, повернись. Что ты хочешь сказать? Маркус, вот скажи, пожалуйста, вот микрофон, скажи, пожалуйста, погромче. Вот скажи, что тебе, как тебе нравится, когда я веду себя с тобой? Как? Когда ты счастлив? Нежно. Нежная, да? Да. Это добрая такая, обнимаю тебя много, да? Да. Я тебя поняла. А если я, допустим, повышаю голос, что ты чувствуешь? Я... Злишься, да? Да. Агрессируешь, да? Ты любишь, когда я мягкая, нежная, да? Да. Вот. Вам ответил мужчинка, что все мужчины хотят нежности, да, Зява? Зявка ты моя, Ябуля ты моя. Мама, сейчас мороженое будет работать? Да. Сейчас будет работать мороженое. Сейчас посмотрю, сколько времени. Мама, я хочу сказать Что? подписчикам всем привет. Скажи, всем привет, говори. Всем привет, подписчики. Что ты хочешь им передать? Давай, вот микрофончик. Не знаю. Ну скажи Я что-то. не знаю. Не, ну как не знаешь? Никогда ничего не говорила. Ну скажи, как тебе тут живется в Египте? Ты счастлив? Ну, не очень. А почему не очень? Ну, тут я еще 5 года не видел снег. 5 лет? Ну да, 5 лет. Или где-то 6. 5 лет, да, ты не... Да. А ты помнишь снег?
снег я не помню как. Я хочу почувствовать. как. Почувствовать, да? Да, я не помню как. М. Маркус учится на английском, и он, конечно, больше слов знает на английском. Иногда говорит: мама, а ну переведи мне, как это будет на русском это слово, да, Маркус? Да. Это неплохо, я тебя доучу. Мы так читаем иногда дома. Ой. У меня такое ощущение, что мне придется нанимать учительницу. Вот, Маркус, ты какие уроки любишь в школе? Я, конечно, компьютер. Компьютер и что еще? Физкультура. Я тоже любила физкультуру, потому что у нас учитель физкультуры был классный. Что еще? Еще самое любимое это на площадке играть. На площадке играться? А Конечно. математику? Математику легко. Легкой, да? А английский? Английский сложно. Сложно, да? Надо будет брать дополнительные уроки. Давай? А что еще любишь? Я Угу. арабский совсем ненавижу. Ну, это моя вина. Почему он арабский не любит? Потому что первый класс, когда был первый класс, я как бы забрала его с уроков этих. Ну, я подумала, английский, французский слишком много. И допустила ошибку, а теперь мы догоняем. Догоняем, но не можем Смотрите, я догнать. нашел. Давай еще. Что тебе еще нравится? В школе? Да. В школе... Мама, а идти домой можно сказать? Тебе, тебе нравится идти домой? Конечно, люблю. Не буду я целый день в Да. школе. Маркус, ты не поверишь, я тоже это любила. Конечно, все любят. Угу. Ты бы хотела, чтобы школьная программа была немножко другая? Хотел бы? Ну, более какая-то такая доступная, легкая. Ну да. Да? Чтобы ты хотела в школу идти. Хотел бы такое? Да не, было очень круто, если школа взорвалась. Взорвать школу бы хотел, да? Да. Вот такие желания у детей, дорогие подписчики. Чтобы не было школы, ты хотела сказать? Да. А что бы ты делал целый день? Играть целый день в планшет. Да ты что? Да, Маркус. А читать, писать? Нет, Не хочешь? нет, я же не буду идти в школу. Будет где-то 16 уже буду книги читать весь год. А как ты будешь читать книги, если ты не умеешь читать и писать? Но я буду английской. И На у меня английском? будет, Ты на английском можешь читать? Ну да, конечно, я же в английскую школу никогда не хотел, я в русскую. Ну да, да. Тебе нравится школа немножко? Да? Ну ладно, ладно. Расскажу вам маленькую историю из детства известного изобретателя Томаса Эдисона. Когда он был маленький, ходил в школу, в один прекрасный день ему учителя написали записку, засунули в портфель и сказали: передай вот маме. Он приходит со школы и, значит, дает маме записку, говорит: вот, мама, тебе записка со школы. Мама берет, читает. Там было написано так: ваш ребенок умственно отсталый, пожалуйста, больше не отправляйте его в школу, учите его дома. И, значит, она сдержала слезы и ребенку прочитала так: ваш ребенок гениален, больше, пожалуйста, не отправляйте его в школу, учите его сами. Она начала с ним читать, заниматься, делать все, и вот получился великий изобретатель Томас Эдисон. Вот так вот получаются гениальные люди, мои дорогие подписчики. Знаете, я вообще считаю, что школа направлена на то, чтобы сделать таких, знаете, солдат, таких исполнителей, не думающих исполнителей. То есть, так скажем, уничтожить такую творческую базу в нашей голове, и чтобы мы были такие исполнители, четкие, правильные исполнители. Вот на что направлена школьная система, к сожалению. Поэтому больше творчества, больше свободных мыслей, больше книг, и да будет вам счастье. Ну ладно, дорогие друзья, будем с вами прощаться. Подписывайтесь на канал. Если у вас есть какие-то вопросы, что касаемо Египта,
Здесь много разных школ, хочу вам сразу сказать. И международных, и на русском языке 2 школы украинские или украинские, как правильно сказать. Если у вас есть вопросы, консультации на любую тему касаемо Египта, все мои координаты под видео. Пишите, звоните и добро пожаловать в эту прекрасную страну. До скорых встреч. Пока-пока. Ну что ж, на сегодня все. Буду с вами прощаться. Если вам нужна консультация на любую тему касаемо Египта, то пишите. Все координаты под видео. Подписывайтесь на канал и до скорых встреч. Пока-пока.